Предлагаю вашему вниманию маленькие пинетки-ботиночки для малыша до полугода, в случае для мальчика. Основной цвет голубой и как дополнение, как украшение, полоска белого цвета и белый шнурок. Здравствуйте, уважаемые подписчицы и гости моего канала. Предлагаю вам маленькие пинетки-ботиночки. В данный момент они для мальчика, так как они синего цвета. Но если выполнить цветом розовым или лиловым, то они подойдут для девочки. Сейчас я их замерю. 10 сантиметров подошва, длина подошвы, пяточка 4 сантиметра, пальчики 5. Высота бортика до платформы 2 сантиметра, глубина мысика 3, ширина мысика 4, полностью высота изделия 5,5 сантиметров. Вот такие ботиночки у меня получились. Я их выполнила с люверсами, но люверсы это как украшение изделия. И если нет люверсов, то проблем больших не будет, так как я делаю очень качественные дырочки для шнурков, поэтому люверсы здесь играют роль красоты, дизайнерскую роль. Итак, я начинаю. Немного материалов. Для изготовления таких ботиночек потребуется не так много пряжи. Это маленький клубок, у меня их 2, так как я буду вязать в 2 сложения. И надо учитывать, что я уже связала 1 ботиночек и 2 шнурка. Значит, это должен быть все равно небольшой клубок. Основной цвет это голубой цвет, это очень тонкая пряжа. Я буду вязать в 3 сложения. Здесь написано 100 грамм. Прошла полностью всю обработку. Важно, что она стопроцентный хлопок. Пряжа действительно очень хорошая, качественная. Крючок номер 2 это основной крючок, которым я буду вязать полностью все изделие. От начала вязания подошвы и заканчивая верхом. Крючок меньшего размера. Этим крючком я подбираю какие-то очень затянутые петли и прячу остатки пряжи в изделие. 2 маркера для того, чтобы наметить переднюю часть пинетки. Ножницы. Фетровая прослойка, которая будет располагаться между подошвами. Вот таким образом. Толщина очень хорошая. На изделии это видно. Вот она толщина. Видите? Вот эта платформа, это вот как раз полностью все 3 компонента. 2 подошвы и прослоечка. Толщина 2 мм фетр. Люверсы у меня на 4,1. Очень качественные, они никелированные. В процессе стирки они не заржавеют. Это дизайнерская часть, она такой особой роли для шнурков не несет, так как дырочки для шнурков я вяжу довольно-таки крепкие и не обязательно делать люверсы. И подходящие под люверсы цанги, щипцы. Приступаю вязать ботиночки с подошвы. Подошва у меня уже связана. 2 штуки одинаковые, абсолютно одинаковые. Связаны они у меня из 17 воздушных петель. По окончанию работы 72 петли. У меня есть несколько видео на моем канале. Заходите. Смотрите, если вам подходит такой вариант, вяжите мою подошву. Важно, вязание подошвы я начинаю сбоку, а значит, соответственно, она несимметричная. С этой стороны количество петель будет меньше, чем с другой. Все красиво, все ровно получается. Вот посмотрите, она не перекошенная. Она сейчас немного загнутая, потому что она еще новая и плотное вязание. Убираю одну подошву в сторону и приступаю к вязанию другой подошвы. Сначала с мини-бортика. Мини-бортик, я его за ряд не считаю, так как он дает возможность перейти в другую плоскость, с плоскость 90 градусов. Разворачиваю изделие на лицевую сторону, намечаю условную середину на пятки, я буду вязать с пятки, вкалываю крючок, разворачиваю на изнаночную сторону и вкалываю крючок в следующую петлю. Так как это еще новое изделие, вы можете спокойно растягивать, чтобы вам было четко и удобно видны дырочки, куда вы будете вкалывать. Получается уголок. Провязываю вместе, закрепляю. И вторая петля теперь будет первой. Вкалываю крючок вновь и в рядом стоящую петлю. Провязываю вместе столбик без накида. Вторая петля становится первой, вкалываю крючок в рядом стоящую петлю,
Провязываю вместе столбик без накида. Вторая петля становится первой, в рядом стоящую петлю провязываю вместе столбик без накида и так далее. Теперь посмотрим, что получилось. У меня с двух сторон открытые петли. Со стороны подошвы. За эти петли я буду привязывать вторую подошву и вкладывать вкладыш. И подготовительные петли, открытые петли. Эти петли я буду использовать для вывязывания бортика. Вот такой мини-ряд мне нужно провязать до конца. Я провяжу это самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Я провязала мини-бортик до последней петли. Теперь соединяю. Беру самую первую петлю, с которой я начинала. Делаю соединительную петлю. Закрепляю. И из этой же петли начну вязать столбики без накида. Так мне нужно сделать один ряд столбиками без накида. Вот этот хвостик, он нам не нужен. Мы его выведем на изнаночную сторону. И крючком меньшего размера, мне так всегда удобней, быстренько, без проблем проведу к серединке. Этот хвостик я отрезать не буду, а они у меня вместе с фетровой прослоечкой примнутся. Я провяжу этот ряд столбиками без накида самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Провязала первый ряд и теперь приступаю к вязанию второго ряда. Но второй ряд у меня будет белым цветом. Беру нить белого цвета, подготавливаю, соединяю с первой петлей, закрепляю. И теперь мне нужно чередовать обыкновенная петля, столбик без накида, и удлиненная петля. Я опускаюсь на ряд ниже. Из этой петли я провяжу одну петлю, так как я ее сформировала. Столбик без накида, и теперь опускаюсь на ряд, на петлю вниз, вот так, столбик без накида. Буду чередовать столбик без накида и опускаюсь на ряд. Этим самым я пропускаю одну петлю, так как я ее провязала наверху, столбик без накида, и здесь у меня будет через петлю, через дырочку. Я провязала, пропустила, теперь провязываю. Одновременно ввязываю остатки пряжи вязания. Вот так. И вновь столбик без накида. Пропускаю петлю, и следующая петля удлиненная. Вот это вот нам не надо, это хвостик должен остаться внутри и так далее. Вот так. Я провяжу этот ряд самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Вот что у меня получилось. Связала ряд до конца, так как симметричные петли. Значит, соответственно, и я не потеряла ни одной петли. У меня все идет хорошо. Длинная, короткая, длинная, короткая, длинная, короткая и так далее. Я довязала ряд до конца. И теперь вновь перехожу на нить голубого цвета. Теперь таким же способом соединяю, закрепляю, подтягиваю, закрепляю. И буду уже ряд вновь вязать столбиками без накида. Продолжать вязать бортик. Бортик у меня будет состоять из 6 рядов. Я провяжу 5 рядов без изменения. И в 6-м ряду убавлю на мысе 4 петли. Значит, 2 ряда у меня уже есть. Мне еще нужно довязать до 5 рядов. Это значит, еще 3 ряда мне нужно провязать голубой нитью столбиками без накида. Из этой же петли вывязываю петлю, одновременно ввязываю остатки пряжи вязания. Это уже 3-й ряд. Мне нужно связать бортик пока 5 рядов в высоту. 6-й заключительный ряд я покажу, как он вяжется. Итак, я провяжу остаток
бортика до 5 рядов самостоятельно и покажу 6-й заключительный ряд. Итак, 5 рядов в высоту бортика связаны, и я приступила к вязанию 6-го ряда. У меня появились маркеры. Я маркерами отметила центральные 20 петель. Петли под маркерами в работе не участвуют. Я уже начала вязать 6-й ряд, так как до маркеров нет никаких изменений. Мне осталось всего несколько петель, и я буду у цели. Довязала до маркера. Снимаю маркер. И петлю под маркером провязываю столбик без накида. Теперь приступаю к вывязыванию мыса. На мысе я буду убавлять петли 4 раза. Интервал между убавлениями будет 4 петли. Беру за переднюю часть петли, раскалываю ее. 1 и 2. Провязываю вместе столбик без накида. Интервал между убавлениями 4 петли. 1, 2, 3, 4. И вновь убавление. Вновь раскалываю петлю, половинку забираю передней части петли и второй раз провязываю вместе. 2 петли убавлено, мне еще осталось убавить 2 петли. После маркера вязание будет обыкновенное столбиками без накида. Я провяжу этот ряд до конца, и бортик будет готов. Я покажу вам следующий этап работы. Бортик готов. Закрыла все петли, отрезала, закрыла все петли. И вновь маркеры в работе. Посмотрите, какой бортик красивый. За счет убавления произошло закругление. Мне так очень нравится. Очень красиво. Видите, не прямой угол. Вязание под прямым углом я тоже вяжу, но этот вариант мне больше нравится. Мысик не западает, ровненько получается с пальчиками. Я уже видала свои изделия на детках. Вот такой вариант мне нравится больше. 32 петли отметила маркерами. Петли под маркерами в работе не участвуют. Это открытые 32 петли. 32 петли это для мыса, который будет начинаться с 8 петель. И в процессе вязания дойдет до 12 петель. И боковинки. 32 минус 8 будет 24. 24 поделить на 2 будет 12. С 13 петли я начинаю вязать. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Вот она, 13 петля, полная петля. Закрепляю. Одновременно, параллельно укладываю остаток пряжи к вязанию. Из этой же петли вновь вывязываю петлю. Подтягиваю остаток пряжи. 1, 2, 7 и последняя 8 петля. Это начало мыса. Чтобы быть уверенной, что я не скосила вязание, я всегда проверяю с другой стороны. Также должно быть 12 петель. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Все отлично. Продолжаю вязать. Следующие 2 петли соединительные. Первая соединительная петля и вторая соединительная петля. Без петли подъема разворачиваю вязание. Нитью перекрываю первую петлю и начинаю вязать со второй петли. 1, 2, 8 и новая петля 9. Разворачиваю крючок таким образом, чтобы он под углом 90 градусов с лицевой стороны вкалываю вовнутрь крючок. Подбираю нить, вытягиваю ее. Первая соединительная петля и таким же способом вторая соединительная петля. Без петли подъема разворачиваю вязание. Здесь уже очень хорошо видно. Первая петля, я буду вязать со второй, так как я прибавляю петли. На мыс мне нужно прибавить 12 петель. 1, 2, 9. И вот еще одна новая петля, 10. Уже 10 петель. Таким же способом мне нужно прибавить еще 2 петли.
Я это сделаю самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Количество петель 12 у меня осталось, я не прибавляю. И у меня с каждой стороны осталось по 6 открытых петель. Я провяжу еще 2 ряда самостоятельно до 4 открытых петель. Они вяжутся немножко по-другому, и я вам покажу, как это делается. Ну вот еще 2 ряда связано, еще немного, и мы уже у цели, до маркеров. Осталось с каждой стороны по 4 петли. Я эти петли буду раскалывать. Я буду брать не за полную петлю, как я вязала раньше, а вот за середину я ее раскалю и за заднюю петлю провяжу также соединительную петлю один раз и соединительная петля второй раз. Для того, чтобы оставить половинки петель открытыми. Все остальное вяжется, как и предыдущие ряды. Без петли подъема. Пропускаю 2 петли и начинаю вязать с 3 петли. 11 и 12. С другой стороны точно так же раскалываю петлю, за внутреннюю половинку забираю первую соединительную петлю, провязываю и вторую соединительную петлю. Начинаю провязывать с 3 петли, так как больше прибавлять я на середину не буду. Останется по-прежнему 12 петель. Последующие 2 петли вяжутся таким же способом, для того, чтобы оставить 4 открытые половинки. Я провяжу это самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Петли до маркеров связаны полностью. Середина 12 петель, мыс готов. Продолжаю вязать язычок. Язычок у меня будет прямой, состоять из 14 петель. Это значит, мне нужно прибавить сейчас в данный момент 2 петли. В первой петле я добавлю еще одну петлю. И последняя петля. В этом сложности нету. Вот так. С этой стороны будет провязано 2 петли и с этой, для того, чтобы увеличить на язычок еще 2 петли. Высота язычка я считаю с началом вязания мыса. Будет 11 пар. Это значит 22 ряда. Я провяжу это самостоятельно, так как сложностей в этом абсолютно нету. Язычок прямой, состоит из 12 петель. От начала мыса до окончания работы 22 ряда. Обвяжу его со всех сторон, чтобы он был эстетически очень красивый, выглядел очень аккуратно, и закрою петли. Я это сделаю самостоятельно. Я думаю, что в этом сложности нету, и покажу вам следующий этап работы. Ну вот, передняя часть спинетки связана. Язычок обвязала, посмотрите, ровненький, прямой, никаких сложностей, я думаю, у вас не возникло. Заворачиваю язычок вовнутрь, чтобы он мне не мешал, и приступаю уже к задней части пинетки. Мы оставляли, когда вязали переднюю часть, когда вязали мыс, мы оставляли 4 полупетли. Я буду начинать не с первой петли, вот она, а со второй. Закрепляю. И провязываю вновь из этой же петли. Подтягиваю, и у меня еще 2 полупетли. Я буду стараться так провязать, чтобы у меня все ниточки были на месте. Вот это 3-я и 4-я у нас впереди, которая еще не в работе. Теперь перехожу на полные петли и буду по-прежнему вязать столбиками без накида. Одновременно ввязываю в вязание остатки пряжи. Так нужно мне провязать до конца ряда, захватить 3 полупетли, и я вам покажу второй ряд. Я провязала первый ряд, не забыла с другой стороны также забрать 3 полупетли и приступаю к вязанию второго ряда. Разворачиваю вязание, первую петлю пропускаю, этим самым я буду убавлять петли с каждой стороны, для того, чтобы у меня боковинки были не прямые, а под углом, скосые. Есть 2 варианта. Можно провязать вот таким способом.
и провязать вместе, а можно пропустить петлю. Мне нравится больше пропускать петлю, потому что не образовывается узелок. Эта петля сжимается и ее просто-напросто не видно. Также провязываю столбиками без накида. С другой стороны предпоследнюю петлю пропускаю, последнюю петлю провязываю. Такая процедура будет повторяться в каждом четном ряду. Это значит второй, четвертый, шестой и так далее. Мне нужно провязать 8 рядов или 4 пары. Парами я называю лицевой и изнаночный ряд. 8 рядов. Не забывайте в каждом втором ряду убавлять с каждой стороны по одной петле. Я провяжу это самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Провязала 8 рядов в высоту, это 4 пары. Не забыла в каждом втором ряду убавлять с каждой стороны по одной петле, и у меня получились вот такие скосики с двух сторон. Оставила петлю, сделаю ее еще больше и через эту петлю пропущу свою пинеточку. Аккуратненько затяну узел, чтобы не обрезать нить, и приступаю к обвязыванию полностью всей задней части пинетки. Так как я в следующем ряду буду формировать дырочки для шнурка, я хочу сделать ровно. Это очень хорошо будет выглядеть эстетично, если не будут вставляться люверсы. Они будут ровненькие, дырочки для шнурков будут ровненькие со всех сторон. Теперь в работу вступает последняя петля или первая петля в данном случае. Делаю протяжку, очень хорошо натягиваю, чтобы была свободная нить, и буду обвязывать изделие столбиками без накида по кругу задней части пинетки. Одновременно ввязываю протяжку, чтобы она была в вязании. Теперь я перехожу на другую плоскость. Чтобы у меня не стягивало вязание, я из первой петли вывяжу еще одну петлю. Это значит 2 раза. Теперь посчитаю, сколько петель у меня должно остаться или быть на боковинках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 петель. С другой стороны я сформирую также 9 петель и не забуду забрать вот эту последнюю петлю. Я провяжу до последней петли, не забирая вот эту, и покажу вам, как я использую вот эту уже последнюю открытую петлю. Обвязала со всех сторон заднюю часть, сформировала с этой стороны также 9 петель и оставила небольшую петлю. Петлю закладываю с лицевой стороны и разворачиваю вязание на изнаночную сторону. У меня осталась последняя петля, вот, чтобы ее не забыть, и подхватываю петельку свою, провязываю вместе, не закрепляю, без петли подъема, оставляю открытой, начинаю вязать петли столбики без накида. Первая петля и вторая петля. 2 воздушные петли, это для дырочки, пропускаю одну петлю и в следующую петлю провязываю столбик без накида. Промежутки между дырочками будут составлять 2 петли. Вновь 2 воздушные петли, петлю пропускаю, и промежутки между петельками 2 петли столбиками без накида. 2 воздушные петли, и я вышла на вершину. Петлю пропускаю и провязываю столбиком без накида. У меня сформировалось 3 петельки. Также заднюю часть пинетки обвязываю столбиками без накида. И с другой стороны сформирую точно так же 3 петли. Ориентируйтесь по первой стороне, чтобы последние 2 петли были столбиками без накида. Вот одна петля, вторая и третья петелька. Дырочка для шнурка. Я сформирую с другой стороны дырочки для шнурков самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. С другой стороны сформировала петельки и вновь немножко вытянутая петля. Теперь разворачиваю вязание с лицевой стороны. Я буду использовать первую петлю, которую мы уже использовали. Вот она. Вновь подхватываю свою петлю вытянутую. Затягиваю вместе. Без петли подъема начинаю обвязывать свое вязание, укреплять дырочки для шнурков. По-прежнему первые 2 петли столбиками без накида, в арочку 2 столбика без накида,
промежутки между петельками 2 столбика без накида и так далее. Обвяжу вверх пинетки. Вот что у меня получается. Со всех сторон ровные края у дырочек. И если нет люверсов, то петельки очень крепкие. Дырочки для шнурков выдержат натяжение. Если вам хочется иметь очень маленькие дырочки для шнурков, то можно сделать 2 воздушные петли очень маленькие, тугие, или же одну свободную воздушную петлю. Выбор за вами. Я обвяжу это полностью до конца и покажу вам следующий этап работы. Укрепила с двух сторон дырочки для шнурков, оставила вновь петлю, разворачиваю вязание и с этой стороны также буду использовать последнюю полупетлю. Вновь затягиваю вместе, провязываю вместе без петли подъема. Начинаю обвязывать и укреплять кант пинетки соединительными петлями. Петли должны быть не очень затянутые, но и не очень свободные, средние. Этим самым я укрепляю край пинетки, чтобы он в процессе носки и термической обработки не растянулся, петельки не растянулись, чтобы они остались в таком же состоянии, какие они есть. Они немного растянутся на ту длину петли, которую вы сформируете. Больше нет. Обратите внимание, что за счет наложения соединительных петель, укрепления канта происходит толщина, и это очень хорошо видно по отношению к другой стороне задней части пинетки. Еще одно преимущество. Мы вновь укрепили дырочки для шнурков, и в этом случае они уже никогда не порвутся и не растянутся. Это заключительный этап задней части. Я провяжу соединительными петлями до конца, отрежу нить и покажу вам следующий этап работы. Ботиночек практически готов. Осталось привязать вторую подошву вместе с вкладышем, установить люверсы и связать шнурок. Я покажу, как я устанавливаю люверсы. Люверсы, как я уже говорила, 4 мм. С самого края сделаны насечки, и при сжимании щипцами они разбегаются в разные стороны. Устанавливаю таким образом, чтобы ничего не мешало для того, чтобы плотно вставить люверс. Щипцами плоской частью устанавливаю на плоскую сторону и с выпуклой частью вот как раз на выпуклую сторону. Хорошо сжимаю. И вот эти насечки, они разбегаются в разные стороны. Очень хорошо сжимается, нигде ничего не царапает. Это важно, потому что для установления люверсов важно, чтобы эта часть потом не повредила ткань, не разорвала ее. Я имею в виду вязаную уже ткань. Это шнурок, наше вязание. Если таковых у вас нету, то лучше оставить дырочки в открытом состоянии. Будет тоже очень хорошо смотреться. Я установлю люверсы самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Ну вот, установила люверсы. Теперь мне остается привязать подошву вместе с вкладышем и вставить шнурок. Перед тем, как обвязывать подошву, мне нужно все удалить остатки пряжи. Если этого не сделать заранее, то это будет сделать намного сложнее. Остатки пряжи нужно удалить полностью. И вот теперь можно приступать к обвязыванию подошвы. Хоть она и гнется хорошо, но тем не менее это будет намного сложнее, если вы забудете обрезать остатки пряжи. Теперь я возьму вторую подошву. Прослоечка пока у меня останется ждать своего часа. Ориентируюсь я вот по этой точке, вот по этой, с которой я начинала. Можно это сделать крючком другого размера. Вот у меня их 2 крючка. Аккуратненько раскладываю. Если у вас какие-то проблемы и вы боитесь, что это скосит, то можно установить маркеры. Наметила. Буду я вязать за 2 полные петли. Это значит, у меня, видите, 4 части. Каждая петля состоит из 2 частей. Вот у меня полностью. Буду я вязать с лицевой стороны моего изделия соединительными петлями. Буду я делать эти соединительные петли очень свободно, для того, чтобы дать спинетке растянуться. Вот таким образом. Только 2 полные петли.
Со стороны ботиночка образовывается еще один уплотняющий кант, который дает толщину. Со стороны подошвы вот такие стежочки. Так как у меня пряжа по-прежнему одного и того же цвета, то фактически это не видно. Я провяжу до закругления и покажу, как я вставляю фетровую прослоечку и обвязываю ее. После закругления оставила расстояние. Остатки пряжи, которые у меня остались от подошвы, бортик, когда вязала, заправляю вовнутрь и вставляю свою стелечку. Аккуратненько растягиваю изделие. И теперь буду потихонечку обвязывать, захватывая первую и вторую петлю. Вот таким образом, до самого конца. Я провяжу это самостоятельно и покажу вам, как я прячу вот эти остатки пряжи вовнутрь пинетки, вовнутрь ботиночка. Ну вот, подошва обвязала, все ровненько расправила. И остались два хвостика. Я сначала вывожу в одну сторону, потом вновь возвращаю. Разворачиваю таким образом, чтобы мне было удобно видеть, что я делаю. Бывает и на глаз, на ощущение, вернее. Крючком нашла эту точку, где у меня находятся остатки пряжи. Разворачиваю вязание, разъединяю на... Опять, это уже роли не играет, одинаковые они по длине или нет. Я их связываю для того, чтобы вязание не распустилось. 2 раза делаю узелки и с внутренней части распределяю хвостики между внутренней подошвой и прослоечкой фетровой. Делаю это я в разные стороны. И теперь остался только шнурок. Ботиночек готов. Так как у меня белая полосочка, я сделала шнурок белого цвета. Длина шнурка 50 сантиметров. Шнурок я связала сама. У меня на моем канале есть вязание шнурков 2 видов. Плоский и кругленький. Полый я его называю. Вот этот полый шнурок, он идеально подходит. Мне он нравится. Смотрится объемно. Так как у меня и дырочки для шнурка небольшие. Расправляю. Это новое еще изделие. И вот он, второй ботиночек. 2 красотулечки. Очень красиво смотрится и в то же время не очень сложно. Вяжите в удовольствие. Дарите свои изделия вашим друзьям, вашим внукам. Вяжите вашим детям. Получайте от этого удовольствие. Я желаю вам мира и добра. До свидания, до следующих встреч.